О предательстве Чернышова гудит вся Россия. Такой подлости от спортсмена никто не ожидал. Петр Чернышов по праву считается образцовым мужем. Уже несколько лет он в одиночку тянет на себе семью, оплачивает дорогостоящее лечение супруги и поддерживает ее в борьбе с онкологическим заболеванием. При этом хоть как-то нажиться на своей трагедии он даже не думает. Но идеалом мужчины спортсмен был не всегда, на его счету есть роман на стороне. Первой супругой Чернышова была фигуристка Наталья Анненко, девушка на 7 лет старше избранника, но пару это не остановило. Влюбленные поженились в 1988 году и переехали в Соединенные Штаты Америки. Супруга сопровождала Петра на сборах и поддерживала во всех начинаниях. Об этом рассказал один известный интернет-канал «В мире ванили». Но брак прожил всего 7 лет. Когда Чернышов стал в пару с американской спортсменкой Наоми Ланг, Наталья подала на развод. Она видела, что у мужа появились чувства к партнерше и не хотела стоять у него на пути. Пара разошлась мирно, Анненко до сих пор отзывается о бывшем супруге только положительно. И все же именно роман с партнершей по льду поклонники считают причиной развода. Вот несколько интересных фактов о Петре Чернышове. Дедушка Петра, в честь которого назвали фигуриста, четырехкратный победитель чемпионата СССР по фигурному катанию. До того, как попасть на проект «Танцы на льду», Чернышов не знал, кто такая Анастасия Заворотнюк. В конце декабря 2019 года на премьере ледового шоу «Спящая красавица. Легенда двух королевств» во время поклона артистов Петр Андреевич появился на льду с годовалой дочерью Милой. Это событие растрогало публику. В соцсетях появились видео этого момента, а пользователи оставили множество теплых комментариев.